Расположить весимость о событий под стенами Национального банка Украины, вкладчики сети требуют, чтобы им выдали их депозиты. Пока Нбу никак на это не реагирует и, скорее всего, не собирается реагировать. Дайте комментарии, почему мы здесь собрались. Потому что банк, Сити, Коммерцбанк не выплачивает деньги акционеров с марта месяца простое обещание. Не, не, процента, процента, ой, не сначала полностью все операции. Да. Не проводят ни одной операции. Не перекладывают, ни на, даже в своем банке со счета на счет не перекладывают ничего. Мотивируют это не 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 раз не раз, раз, раз. тем да. внутренним распоряжением банка, которое даже не показывает. Мне показали на монитор, я хотел сфотографировать, он сказал, начальник отделения убрал, сказал, все, я уже все спер. То есть, как бы это все на словах. Я говорю, подтвердите письменно, что вы ничего не выполняете. Я ничего писать не буду, пишите, что я отказал все. А что вы требуете сейчас здесь? Под сейчас, членными, чтобы да. платили нормальные проценты людям, чтобы разблокировали карты, потому что карты неактивные терминалы, Они решили народ полностью след существованию. То есть они сейчас как бы полностью идут политику, э, э, как бы за карты, как бы, чтобы был без платежи. Но народ уже полностью в этом разочаровался, они так себя, Потому что у меня есть карта, на которой есть денег, немало. Но я с ней, как нищий, хожу в магазин. Я Отклон стою как вор. как будто я набрал полет еды, у меня деньги в кармане карта. Я карты рассчитался, мне пишут: отклонено. Отклонено. -ну. -ну. Звоните в банк. Отклонено, -ну, звоните в банк. Я стою, как будто я эту карту украл. Как у меня ощущение, электронные деньги в Украине а не работают. Абсолютно не работают полностью вообще этот банк, э, систему банка специализирует вот этим. А также Еврогаз банк еще таким же занимается, заблокирует карты. То есть как, как, бы, что уже люди разочаровались в этих полностью. Я снимаю все до копейки. Я пишет пришел в банк, который нормальный. пришел СМС, пришел на счет столько -то. Я бегу, я делаю банкомат и снимаю все до одной копейки. Потому что если деньги в кармане есть бумажные наличные, это без денег. Если без карты, ты фактически с куском пластика. Ходишь просто нищий. Представьтесь, пожалуйста. Дмитрий Анатольевич. Дмитрий Анатольевич, скажите, пожалуйста, а какая сумма денег, если это возможно, у вас сейчас заблокировано на карточке? Хотя бы ориентировано. 4 тысячи гривен заблокировано в телефонах банке, 4 тысячи в евро в банке. А вы... На, на, картах, и это как бы просто они там... А вы зарплату получаете на карточке? Да, на я карточку? потерял бизнес А, вы меня, честно приложил я вложил так? все, что я продал с бизнеса, я вложил в эти два банка, Еврогаз и Коммерс. И теперь у меня получается, что вообще хожу с двумя карточками, на которых есть деньги, но они могут не рассчитаться. Я не не выплачивают ни депозиты, ни процент, ни как бы. Пенсии не выплачивают, Пенсии. Пенсии не выплачивают Пенсии да? А у вас у вас карточка? Карточка Сети Коммерсбанка, я могу ее показать? Покажите, пожалуйста. Вы на нее получаете пенсию, вам перечисляют на нее пенсию, вы ее не получаете? Бегаем, по 500 гривен нам дают, а у нас, для того, чтобы не получить пенсию, ну, мне надо полтора месяца пенсию. Вот, просто два куска пластика, на которых виртуально есть деньги, ну, это просто как бы две пластиковые качать Вот пенсионный счет, это пенсионный счет. На ней написано зато. У меня тоже самое. Вы тоже пенсионер, да? Я тоже пенсионер. Да? А вы откуда вообще? Откуда? я много лет в этом банке. Банк был совершенно нормальный, абсолютно. Когда Юля крутила вот с этими банками, сейчас это, конечно, 20 раз хуже, так тогда они выстояли. Поэтому я 90 лет 7, нет, лет Происки! Происки! еще одно Происки! Происки! анекдот Происки!